На Дальнем Востоке продолжается реализация программы «Дальневосточная ипотека». В тройку лидеров по количеству заключенных договоров входит и Республика Саха-Якутия. О том, когда завершится прием заявок и какие новшества были введены в программу в этом году, расскажет Сергей Потанин, руководитель отдела ипотеки Агентства по развитию человеческого капитала на Дальнем Востоке и Арктике. Сергей, добрый день. Добрый день. Программа «Дальневосточная ипотека» стала одним из инструментов развития Дальнего Востока. Сколько семей принимают участие в программе «Дальневосточная ипотека» и на какую сумму они получили жилищные кредиты? За время действия программы «Дальневосточная ипотека» в Республике Якутия подано более 13 800 заявок, из которых более 7 тысяч одобрено. На сегодняшний день выдано 3000 кредитов на общую сумму более 11 миллиардов рублей. Республика занимает уверенное второе место среди субъектов ДФО по количеству выданных кредитов. Среди субъектов Дальневосточного федерального округа первое место занимает Приморский край, там предоставлено 3600 кредитов. Второе место, как я уже сказал ранее, Республика Якутия, 3000 кредитов. Третье – Хабаровский край, 1700 кредитов. Четвертое, пятое место – Республика Бурятия и Амурская область, 1400 и 1100 кредитов соответственно. На сегодня трудностей с банками никаких нет. В программе участвует 13 банков. Это как и крупные кредиторы, такие как Сбербанк России, ВТБ, Газпромбанк, Банк Дом РФ, так и региональные банки. В частности, в Республике Якутия активно включился в реализацию программы Алмаз-Эргенбанк. Сроки рассмотрения заявок не отличаются от обычной ипотеки стандартной. Учитывая то, что условия по программе четко прописаны в постановлении, они идентичны, проблем с рассмотрением заявок банками нет. Достаточно быстро происходит. В соответствии с условиями программы «Дальневосточная ипотека» принять условия в программе могут молодые семьи, где супругам не более 35 лет, неполные молодые семьи с несовершеннолетними детьми, участники программы «Дальневосточный гектар» и с недавнего времени граждане Российской Федерации, переехавшие в субъекты ДФО в рамках региональных программ повышения мобильности трудовых ресурсов. Причем для участников программы «Дальневосточный гектар» и переехавших по программе трудовой мобильности ограничений по возрасту нет. Программа «Дальневосточная ипотека» реализуется уже 11 месяцев. В первые месяцы мы наблюдали ажиотажный спрос. Конечно, весной и летом на темпы реализации программы оказали влияние меры, связанные с распространением коронавирусной инфекции, но с августа месяца мы видим уже полное восстановление спроса. Программа реализуется в соответствии с планами. Много ли среди молодых семей, желающих построить собственный дом? Какова сумма ежемесячных платежей? Достаточно много молодых семей Республики Якутия подают заявки на строительство именно индивидуального жилого дома. На сегодня принято 1253 заявки, 770 из которых уже одобрено. Выдано 309 кредитов на сумму более миллиарда рублей. Республика по этому показателю уверенно занимает первое место среди всех субъектов ДФО именно по ИЖС. Что позволяет сделать вывод, что данная мера поддержки востребована и популярна. Условия программы говорят сами за себя. То есть ставку 2% не предлагает ни один банк, ни по одной программе. То есть молодые семьи видят очевидную выгоду. Приведу пример. При сумме кредита 4 миллиона рублей, при рыночной ставке 9% годовых, сумма ежемесячного платежа будет порядка 36 тысяч рублей. При ставке 2% годовых 20 тысяч рублей. Фактически разница в 2 раза. Недавно были приняты изменения в программу предоставления дальневосточной ипотеки. Расскажите, пожалуйста, об этом поподробнее, какие поправки были внесены. Председателем правительства Российской Федерации Михаилом Мишустиным было подписано постановление о внесении изменений в условия программы «Дальневосточная ипотека», в соответствии с которыми уточняются правила предоставления 2% ипотеки, которые делают ее еще доступнее. В соответствии с новым документом предоставляется возможность покупки вторичного жилья на всей территории Магаданской области и Чукотского автономного округа. Раньше такая возможность была исключительно только в сельской местности. При этом новые условия действуют при заключении кредитного договора до конца 2021 года. Кроме того, в целях создания возможности закрепления на Дальнем Востоке высококвалифицированных специалистов введена новая категория – граждане Российской Федерации, переехавшие в субъекты ДФО в рамках региональных программ
повышения мобильности трудовых ресурсов, без ограничений по возрасту. Еще одно важное изменение – это отмена требования о подтверждении регистрации в покупаемом жилье и сохранение этой регистрации в течение 5 лет. Но при этом стоит отметить, что данное условие действует только для дальневосточников. Гражданам, зарегистрированным в других субъектах Российской Федерации, по-прежнему необходимо регистрироваться в приобретаемом жилье и сохранять эту регистрацию в течение 5 лет. Также значимые изменения были внесены для стимулирования молодых семей и участников программы «Дальневосточный гектар» строить индивидуальные жилые дома. Ну, во-первых, уточнено место расположения иного залога на территории любого субъекта Российской Федерации. Во-вторых, добавлена возможность передать в залог иную недвижимость третьим лицам, например, родителям молодой семьи, либо родственникам. И в-третьих, добавлена возможность дополнительно к залогу земельного участка привлекать поручительство физических лиц. При этом банку не нужно передавать в залог иную недвижимость, кроме земельного участка. При получении кредита по программе участникам необходимо передать банку дополнительно иной залог, как минимум на время строительства индивидуального жилого дома. Иным залогом чаще всего является имеющаяся квартира заемщика, либо уже в соответствии с изменениями квартира родителей, например, либо родственников, брата и сестры. Поступало достаточно много обращений о том, что у людей просто нет залога, им нечего оставить банку. Поэтому было принято решение внести возможность использования поручительства физических лиц. То есть, например, в семье родители могут, например, да, заложить свою квартиру или родственники? Да. Если такой возможности нет, то гражданин оставляет в залог земельный участок и привлекает поручителей. Мы провели работу с кредитными организациями, они пошли на это. Сбербанк уже в настоящее время предоставляет кредиты именно под залог поручительства. Программа «Дальневосточные ипотеки» действует с 2019 года. Какие отзывы вы получаете? Мы достаточно много получаем предложений, скажем так, по совершенствованию программы. Ни одно из них не остается без внимания, а многие находят свое отражение в новых законодательных актах. К примеру, так было с открытием вторичного рынка в Магаданской области и Чукотском автономном округе. Впервые предложение прозвучало от жителя Магаданской области Сергея Мамонова из поселка Ола на встрече с председателем правительства Российской Федерации Михаилом Мишустиным в Благовещенске. Встреча прошла в августе, а в сентябре уже было утверждено постановление, и первые кредиты в конце сентября жители указанных субъектов получили именно на покупку вторички. Что касается отзывов, то лучшими отзывами для нас являются реальные истории людей, молодых жителей Дальнего Востока, которые смогли с помощью программы улучшить свои жилищные условия. Приведу пример. Жительница Якутии Сахария Васильева, учитель в школе, воспитывает маленькую дочь, решила приобрести квартиру с готовым ремонтом в новом микрорайоне Якутска, 203-й квартал. Достаточно развитый район, там присутствует вся инфраструктура, все необходимое для жизни есть. Там даже снять квартиру стоит достаточно дорого. Но с помощью программы «Дальневосточная ипотека» девушка смогла приобрести квартиру, и новая квартира, скажем так, для нее стала реальностью. В декабре уже получает ключи от новой квартиры. Вы знаете, сейчас это достаточно легко. Можно, не уходя из дома, открыть интернет-страницу большинства кредиторов, участвующих в программе, и подать заявку онлайн, удаленно. Для подачи заявки, как правило, требуется паспорт, трудовая книжка, справка о доходах. Самое главное для нас то, что почти 13 тысяч человек смогли улучшить свои жилищные условия с помощью программы. И в то же время кредитов было выдано на 45 миллиардов рублей, которые, скажем так, влились в экономику Дальневосточного федерального округа. Средний уровень одобрения по программе 70%. Он значительно превышает общероссийский, который составляет 60%. Среди основных причин отказа, как правило, это плохая кредитная история. Уникальные условия программы «Дальневосточная ипотека» позволяют получить кредит по беспрецедентно низкой процентной ставке 2% годовых. Подать заявку для участия в программе «Дальневосточная ипотека» можно еще в течение 4 лет. Приглашаю всех жителей Якутии воспользоваться этой уникальной возможностью и получить кредит по льготной ставке 2% годовых. Сергей, большое спасибо за интересную, полезную информацию. Спасибо.